Всем привет! Добро пожаловать в наше новое видео и приятного вам просмотра. У нас сегодня, такая вот не солнечная погода, прохладный денек. У Киры еще не совсем отошли все ее болезненные ощущения по поводу кашля и соплей, поэтому мы стараемся не высовываться на улицу без лишней надобности, поскольку прохлада. У Киры с Сережей здесь игра в шашки. Это они так проводят досуг свой. И пока я там монтирую видео, слышу, тут идет полным ходом игра. Решила прийти показать вам, как здесь Сережа с Кирой проводят время в выходной день. В общем, у нас, если честно, то у меня почему-то снова насморк. Я, короче, не знаю, что вообще происходит. Но у нас как-то мы водоворот, то у меня насморк, то у Киры насморк, то потом у Сережи насморк, и потом снова по новой у меня насморк. Вот такая вот ситуация. Но мы не унываем, я думаю, что в ближайшее время уже все выздоровеем. Ну а тем временем Кира с Сережей играют в шашки. Кроме того, что в планах? Еще есть у нас монополия, то есть в планах я сейчас закончу монтаж влога, выставлю на канал, и мы будем вместе играть в монополию, а также можно играть в шахматы. Но шахматы это не такая популярная игра в нашем доме, как шашки, например, потому что Кира пока еще не совсем, да? Ой, дайте мне перезаколоть. Заколочка упала, у нее челка просто. Кира у нас не любит, когда она дома, заплетать волосы. И поэтому это, конечно, с этим есть определенные трудности. Но тем не менее. Так, а кто у вас здесь? Есть какие-то уже успехи у кого-то? У папы? Это папин успех? Папа, ну-ка. Неправильно. В общем, Кира, она еще не совсем умеет играть, но Сережа ее учит. Пока она размышляет. Да, в общем, играют они в шашки здесь. Кира, тебе нравится играть в шашки? Да, нравится. Нравится? Это лучше, чем Майнкрафт. Почему? Это не то или просто это другое? Ну, это другое. Вот, Кира еще до сих пор пока кашляет. Кто проиграл, пьет чай. Сережа заваривает чай, маты-мачеха и, я просто не знаю, как на русском маты-мачеха, у меня на упаковке написано на украинском, поэтому, значит, чай маты-мачеха и мати-мачеха, наверное, так и есть мати-мачеха, да? И ромашка, и Кира пьет для того, чтобы у нее кашель побыстрее прошел. Вот ты пьешь. Раз. И второй раз. Ой. Это лишнее. Вот эти две ты забираешь. Ага. Теперь я хожу. Который ты переступила шажочком, те ты забираешь. 4 уже. Ничего, у тебя тоже есть определенные успехи. Это еще ни о чем не говорит. У него может так и остаться 4, а вот и все остальные забрать, которые у него стоят. Так, ну как ваши успехи, ребятки? А? Вы уже по чаю? Дали по чаю. Вот такой вот чаек. Он, конечно, цвета не очень изумительного, но Кире очень эффективно помогает. Так кто тут выигрывает, проигрывает? Что вообще происходит в этой жизни? Я проигрываю. Немножечко, да? А, ты черными ходишь? Ты черными ходишь? Угу. Но уже был один у папы локдаун, да? Было 3 или 4, еще и заблокировала мне дамку. Ой, шашку заблокировала. Локдаун, слышь, нокаут у тебя был, нокаут. В общем, Кира заблокировала Сереже шашку, но я не успела снять, потому что я как раз монтирую видео, и у меня просто нет времени здесь снимать, как у них тут успехи. А знаешь как? У нее кисточка
Ага. Это для того, чтобы ей легче было разобраться, смогу я ее ударить или нет. В смысле уже- ударить? Ну вот смотри, вот так вот она меряет. Побить в этом? Я думаю, в смысле ударить? Что это вообще за игра такая? Ты что, полупливаешь ее по чуть-чуть тут или что? Я поняла. Короче... На 2, то на Б, то на 2, то на Б, то на 2. Ой, какая ты молодец. Я уже практически там закончила. Кстати, солнышко вышло, но на улице все равно прохладно. Теперь на 7 пошел. Я готовлю на обед сегодня вот такую вот картошечку, только вот она у меня будет с овощами. Из овощей я туда брошу еще лук и перчик болгарский. Ну, наверное, такой большой перчик это не нужен, я думаю, половину использую. А вот луковицу сейчас дорежу всю, у меня красный лук. Для начала я вот так вот кружочками нарезала картошку и отправила ее обжариваться. И когда она у меня немножечко обжарится, потом буду забрасывать овощи. Сейчас пока нарежу до конца лук и перчик. А у нас тут арахисовая паста из бедронка. Вот здесь указано. Из бедронка. И это марка бедронки Витанелла. Ну, они делают то есть заказывают для своей сети магазинов. Бедронка это сеть магазинов в Польше, которые, ну, в принципе, вот эти Витанелла, продукция у них неплохая. И такую пасту мы уже кушали, она просто обалденно вкусная. Всегда, когда раньше мы ездили в Польшу, мы брали себе там такую. И вот на столичке нашла и вот такую пасту. Сережа полюбляет. Мне, к сожалению, нельзя. Я обожаю арахисовую пасту, но, как оказалось, у меня на арахис аллергия. И поэтому я отказалась вообще принимать любой арахис в любом виде. И очень жаль, но Сережа будет наслаждаться сам вот такой вот пастой. А Кира у нас не любит, к сожалению, арахисовую пасту. Но если видите вот такую, то она очень классная, рекомендую. И у меня уже картошечка практически наполовину. Мне нужно дождаться, вот я помешиваю ее, дождаться наполовину, приготовить ее. Кстати, Кира у нас не любит с овощами, поэтому для нее буду готовить пюре. И уже нарезала здесь перец болгарский, лук красный. И буду добавлять вот такую приправу. Она к песто, но поверьте, я уже не раз добавляла ее в картошку. Она обалденно вкусно дополняет картошку. Особенно если картофель с овощами или с грибами. Просто идеально. Потому что там есть в этой катании, в ней есть именно сухие грибы кусочками. И она просто обалденно вкусно дополняет картофель. Вот, поэтому я ее использую не только как паста. Ну, в принципе, я уже так смотрю, что мне к картошечке можно спокойно сейчас ее помешать и спокойно, да, добавить овощи. Все. Вот такого состояния на полуприготовленную картошку я закидываю, потому что картофель готовится дольше, нежели лук и перец. И чтобы не пригорел лук и перец, сначала наполовину готовим картофель. Так, посыпаем луком. Также посыпаем перчиком. Обалденно вкусно сейчас все получится. Так, закидываем все овощи. Уже теперь можно спокойно посыпать солью, потому что все эти наши овощи должны пустить хорошенечко сок. Как обещала, вот эту вот приправку, конечно, обязательно, потому что она, вот, там прям целые кусочки грибов, если видно вам, это классная приправа, просто обалденная. Все, и теперь можно накрыть все пока крышечкой, и пусть хорошо пустит сок овощи, и потом только помешивать, и буквально остается 15 минут. В общем, это быстрый обед. Если нужен рецепт быстрого обеда, идеально. Картофель на сковороде с овощами, это идеальный быстрый обед.
без особых затрат усилий. Ну, то есть это моментально, можно сказать, приготовленная картошка. И поставлю сейчас пюре обязательно еще. Так, у меня супер картошечка готова. Можно выключать. Мы будем кушать ее. Если вы кушаете во время просмотра нашего влога, вам тоже приятного аппетита. Ну и нам, конечно, тоже вот такого вот обалденно вкусного, приятного аппетита. Просто пахнет здесь, ну, я не знаю, каким словом даже описать тот аромат, который я сейчас слышу от этой картошки. Все, в общем, будем кушать. Всем приятного аппетита. Погода у нас вот так вот спрятана, солнышко. В общем, вот такие вот тучи везде. А мы идем в нашу гостевую зону. У нас здесь нет дорозло. Вчера, кстати, вышел влог. Мы выпускали мотивацию на уборку, так сказать, потому что у нас была уборочка такая генеральная в гостевой зоне. Вот. И мы выпускали влог мотивация на уборку. Заходите, смотрите, кто еще не видел. У нас осталось со вчерашнего дня еще доразложить посуду, потому что посудомойка помыла, а мы не захотели сюда возвращаться. Также у меня покрывало нужно уложить на кровать, потому что мы вчера просто не захотели сюда возвращаться и что-то еще доделывать. Все полностью у нас готово. Здесь полностью везде чисто. И сегодня уже высохло постельное белье. Его можно будет гладить. И также высохло покрывало. А ты там чем-то приложил или нет? Что? Мне на голову еще что-то упадет или... Это просто... Она заложена частично наверх шкафа. Я просто подозреваю, что сейчас, если что-нибудь грохнется мне на голову, будет очень прикольно. Короче, все, нужно здесь просто дособрать все. Кстати, пакет мусорный нужно поставить в ведерочко. И Сережа уже разлаживает посуду. У нас здесь... Вот эти, в общем, сейчас я помогу. Так, я уже покрывало уложила. И, кстати, вот об этом покрывале я не раз уже говорила, но все же продолжаю. Мы такое покрывало купили в Пепко в Польше. Но видела такие и в Юск у нас, и, ну, то есть в Зара, наверное, скорее всего будут. Ой, не в Зара, ну да, в Зара тоже будет Зарахом. И будет обязательно, думаю, в Икеа. Вот такое покрывало, оно просто изумительное. Стирается в 2 счета, сохнет за 2 секунды, не выгорает. Абсолютно идеальное покрывало, как я считаю. И поэтому очень даже рекомендую. Это вот эти, которые такие, они как бы проклейка идет. Это вроде как строчка выглядит издалека, но на самом деле это проклейка такая. И оно двухстороннее. Бывают даже такие, которые... Одна сторона одного цвета, а вторая другого. Но мы брали одинакового цвета, то есть можно хоть тем, хоть той стороной его укладывать. И это очень удобно. Но главное, что вот на покрывале вроде так оно в эксплуатации не требует частой стирки. Но у нас как-то то там пятнышко, и я сразу забрасываю его в стирку. И оно уже столько стирок испытало, и при этом остается в идеальном, в хорошем состоянии. Поэтому рекомендую, если хотите очень супер универсальное, супер практичное покрывало, вот эти вот то, что нужно. При том, что они очень бюджетно обходятся. Все, у нас тут остается только сложить и, ну, в общем, глажка, так сказать. Не то, что ее просто сложить, ее нужно... все поразглаживать, потому что это сменная постельная сюда в гостевую зону и сменный комплект полотенец в гостевую зону. Здесь уже сложены у нас все чашечки и все так рюмки, и у нас тут чашки, рюмки и стаканы стоят, бокалы вот там у нас висят и тарелки здесь. В общем, организация здесь настолько, насколько возможно, по
по минимуму, но с тем же удобно здесь посуды и с тем же и ящиков. Вот для минимального комплекта посуды здесь самый раз. Ты ложки, вилки уже, да? Всё. В общем, у нас вот такая штука здесь. Все сложено теперь. Это вчера мы отмывали. В общем, все отмыто, пыль везде вытерта. И у нас уже комплект полотенец лежит для кухни. Используем, кстати, вот эти, они там что очень бюджетно стоят. Хоть в Юске можно их взять, хоть в Икеа. Очень классные, потому что они классно отстирываются. Очень, ну, совсем им там, хоть любое пятно поставь, все равно отстираешь. В общем, все у нас уже здесь чистенько. И все высохло. И мы уже все застелили. Остается только вот эту зону закрыть. Но это мы потом закроем, когда сложим туда запасной комплект постельного. А, кстати, вешалка у нас стоит вот в этом шкафу. Открывай. Очень удобно. И здесь же у нас находится, там есть у нас такая подушка из Юск. Такая подушка из поролона, которую мы кладем на скамеечку, которая на улице. Вот здесь вот располагается. И на вот ту скамеечку, которую, кстати, мы сами делали в прошлом году. И стол тоже мы сами делали. И на ту скамеечку мы кладем из Юска этот пуф, или как он называется, Сереж, не помнишь, как эти называются? Не знаю, футон, да? Футон, по-моему. В общем, очень удобно. Так, а у нас наша большая стиралка почему-то... И проверяем нашу стиралку. В общем, она прекратила работать. Ну, вернее, она стирает, с ней все в порядке. Единственное, как мы подозреваем, она не греет воду. Ну, сейчас я проверяю. И вот сейчас Сережа вынул тен. Такими причинами вот могут являться. Ну все, он не работает, да? Он не работает. В общем, был налет очень сильный на нем, на этом тене. Сережа уже его почистил, и, как оказалось, все-таки это не рабочий тен. Мы присоединили, в общем, могло быть 3 причины. Реле, тен и что-то... И датчик. Датчик температуры. Датчик температуры. И первое, что нужно проверить было, это тен. Ну вот у нас... Ну, вот ошибка 66. Я просто посмотрел немножко видео и посмотрел. Как у нас стиралка, напомни мне. Электролюкс. У нас Электролюкс. Стиралка у нас вот такой модели. Электролюкс на 1400 оборотов. И она 8-килограммовой загрузки. И вот Сережа полностью разобрал. Вот здесь вот он снял тен. Она хоть не включена от ее пальца. Вот здесь вот он снял тен. Ну, как выяснилось, могло быть несколько причин, но методом нужно исключение проходиться. И у нас уже с первой же причины мы поняли причину плохой работы этой стиралки. И это вот этот вот тен у нас не работает. Вот я только что его показывала. В общем, как мы поняли, что она не работает, у нас стало, ну вот на футболках перестали отстирываться пятна. Даже элементарные, даже просто кофеек. Да, ну, просто вот все, просто перестала стирать. У нас просто есть вторая в гостевой зоне. Я показывала, там стирает она отлично. Поэтому мы, в принципе, обходились. Но вот, например, когда стираешь постельное белье, конечно, 8-килограммовая загрузка, ну, больше помещается постельного, но она быстрее стирается. Ну, то есть, получается, так 2 нам нужно раза загрузить стиралку. Соответственно, 2 раза по 3 часа это больше электроэнергии. А так мы загружаем 1 раз, допустим, стиралку. Поэтому мы все-таки приняли решение в ближайшее время решать этот вопрос. Вот так выглядит датчик. Если проверять еще датчик температуры. В общем, что может быть? Первая причина, методом исключения, нужно проверить тен. Самая первая. Да, это Сережа выяснил. Ну, это есть информация на ютубе, но как делали мы... Я уже в наглую просто подключил 2 провода, и по-любому тен должен
включиться. То есть в стиралке ты не проверишь, его надо достать, открутить всего лишь одну гаечку, и оно все потихонечку вытаскивается. Вот, если тен у вас рабочий, значит нужно исключать дальше датчик вот этот, да? Он тоже там Датчики, стоит, реле, да? да. И следующее это реле, Релешка. да? Ну, то есть если датчик и тен работают, то значит может быть еще причина в реле. Ну, а дальше это уже мастер более серьезный, потому что мы же не мастера, мы просто Оказалось, в стиральной для машинке себя. у нас есть функция, когда включаешь в тестовый режим, и она выдает ошибки, как любая машина на сканере. Ну да, ну, в общем, Сережа нашел время, чтобы разобраться сегодня, потому что уже эта проблема у нас существует не первый день, в течение всей зимы, да? Мы уже перешли практически полностью на ту гостевую стиралку, да? Да нет, недавно она получилась. Но недавно стало вообще проблематично. То есть изначально было какое-то такое, раз Он грел постирает через- нормально, второй, я уже сколько я порошков сменила, сколько я отбеливателей, я уже, ну, все отбеливатели сказала, все, это дерьмо, буду пользоваться только этим, который из Германии, с Лидла. Короче, в общем, если бы Ира не купила такую же стиралку, у Иры просто тоже, как Электролюкс, да? У Иры тоже Электролюкс, и, ну, у нее там по-другому какая-то модель, но факт тот, что у них вода похуже, у нас скважина чище, ну, то есть мы еще подозревали, что это может быть у нас вода, Ну, что скважины дает такую тен не плохую... пробит. Плохой результат такой дает. Ну, он просто сгоревший, все. Да, Он это сгорел, внутри. видишь, вот это вот. Ну, это для тена ничего. В общем, у нас скважина поглубже, и если говорить, что причина могла быть в воде, то, ну, хорошо, мы подозревали, может, это такая скважина у нас, может, это так действует наша вода. Но когда Ира купила такую же стиралку, и мы поняли, ну, то есть сейчас, что у Иры стирает нормально белье стиралка, при этом она не покупает супер какие-то там уже порошки, которые мы только на столичке я беру этот, как он называется, гамма, только отбеливатель, тот, который лидловский, он такой серьезный отбеливатель, вот. Но, конечно, я все равно буду брать те же порошки, те же отбеливатели, но факт тот, что у нас просто сгорел тен, вот. И эта проблема, если бы у нас не было второй стиралки, мы бы уже, конечно, давно уже разобрались в том, что у нас за проблема. Не, ну она просто через раз, она не полностью он был. Но сгоревший, он вот через раз работает. наша проблема. И если у вас вдруг не стирает хорошо стиралка, проверяйте, греет она или нет. Но опять же, не во всех. Вот в этой стиралке, которая у нас внизу гостевой, у нее нет, чтобы ошибку выдала, у нее нет такого экранчика. Это у тех, у кого есть экранчики. Там выдаст ошибку. То есть ошибку у нас выдает, потому что у нас есть автоэкран, на котором все можно посмотреть. Да. А если, например, у вас такая стиралка, которой нет... Ну, там тоже можно определить, там тоже, наверное, есть какие-то тестовые Ну да, режимы. нужно смотреть в интернете, мы не знаем. Мы дилетанты. Мы сначала методом втыка пытаемся решить проблему без мастера, а потом вызываем мастера. Но часто бывает так, что мастера мы не вызываем, потому что наш дилетант Сергей во всех вопросах пытается разобраться сам. Но это, с одной стороны, хорошо, это экономит деньги нашего бюджета, и с другой стороны, он во многих вопросах теперь разобрался и любую там поломку может решать сам. У меня здесь активная подготовка к серьезному процессу. Значит, у меня здесь уже колбаска. Ну, это московская колбаска. У меня там была какая-то в холодильнике. Я ее взяла и нарезала очень тонкими слайсами. Сейчас в первую очередь хочу ее поджарить. Что я буду делать? Я запланировала для себя... Здесь у меня растительное масло. Обычное подсолнечное. Значит, запланировала еще на днях вот купила набор лечо. Не знаю, мне почему-то нравится сейчас и хочется вкус перец ощущать во всех блюдах. Значит, я себе из набора лечо выбрала в Метро аровский.
ну, он неплохой набор, потому что для лечо все, что там есть, что необходимо. И помидорчик, и вот перец, и лук. Ну, то есть такой оптимальный набор, скажем так, за приемлемую цену. Так, но я не хочу просто лечо, а решила его интерпретировать в новом амплуа, подать себе. Вернее, не себе, это мы с Сережей такое будем кушать. В общем, здесь у меня поджарится сейчас немножечко, в первую очередь, колбаска. Так. И, конечно же, буду туда отправлять лечо. При этом буду использовать вот такую вот приправку. Это у меня паста с помидорами и базиликом. Но я вот эти приправы, которые для пасты, я чаще всего использую не для пасты, а именно, ну, для заправки каких-либо блюд по типу там картошки или для овощей, ну, как в данном случае. Вот. Также добавлю обязательно, у меня есть саванская соль желтая, ну, это от наших подписчиков подарок. И, ну, это моя любимая просто приправа, поэтому наши подписчики об этом знают и нам такой подарочек прислали как-то. Так, и буду добавлять вот такие вот помидоры вяленые, ну, там несколько помидорок буквально для вкуса. Ну и, конечно же, соль, это понятно. Черный перец обязательно свежесмолотый. Но в первую очередь нужно поджарить немножечко колбаску. Кстати, если есть буженина, то, конечно, лучше взять буженину. Но в моем случае не оказалось в холодильнике буженины, поэтому пришлось взять колбасу, которая есть в холодильнике. И это была московская. Все, сейчас, когда поджарится колбаска, я отправлю туда овощи. Не овощи, наверное, начну с помидор вяленых. Вот помидорчик. Я буквально 3 штучки порезала и отправляю в колбаски сейчас вяленый помидор, чтобы уже вкус уже обретался немножечко вяленого помидора. Так, ну, колбасу, конечно, сильно не зажаривать, но она все равно распарится сейчас, когда мы добавим с вами туда все необходимое. Но теперь можно добавить вот этот вот у нас. Я немножечко подразморозила его. Я сейчас его накрою, он будет тушиться. Поэтому он, в принципе, та вода, которая, или сок, который в нем будет, это в собственном соку будет протушенный перец. Поэтому я не особо волнуюсь. Так, у меня тут соль. Так, выключила камеру и добавила перец молотый, потому что одной рукой мне сложно. И вот такую приправу я добавила, ну, буквально, я думаю, где-то чуть менее столовой ложки. Так, и кроме того, вот, как я говорила, но с саванской солью, с этой именно нужно быть очень осторожненько, потому что она у нас очень острая. И как-то, когда я еще не знала, как она работает, я добавляла побольше, и это было серьезно. Так, ну теперь, когда у нас все добавлено, можно перемешать хорошенечко. Так. И оставляю протушиваться. В общем, у меня на медленном огне, но где-то, ну, даже не полчаса. Я думаю, что вот сейчас закипит, и минут 20, и все готово, в принципе. Потому что это не требует сильно таких длительных сроков, поскольку это не мясо. А перец проготавливается и все овощи очень быстро. В общем, все, я накрыла крышкой, и пусть тушится. Ой, слушайте, вспомнила, у меня есть вот такая еще паста, ну, то есть песто с грибами от Катани. Это обалденно вкусная добавка, ну, то есть это там грибочки, вкус грибов будет, потому что вот это все, это сухие грибы. И вот это оно тоже хорошо дополнит сейчас вкус овощей. В общем, все, что для песто. У меня, кстати, еще, я тут достаю и смотрю, что там еще можно добавить. Сырное. Ну, сырное будет неуместно, конечно, хотя, в принципе, с колбаской ничего так. Но обойдемся 2.
И одна это томаты, помидоры с базиликом, плюс у меня еще здесь вяленый помидор. Ну и грибы тоже дополнят, я думаю, хорошенечко вкус. Единственное, грибы немножечко могут дать так потемнее сделать сами овощи. Но это не страшно. Сухие грибы просто дают такой немножечко темный оттенок. Вот. Ой, как вкусно пахнет. Я уже хочу это пробовать, вернее кушать. Я обожаю просто вот такую разную ерунду с моим литовским черным хлебушком. Это просто бомба. Сюда вот просто на окончательном этапе бомбани пару яиц, и будет обалденная, просто шикарная яичница. Но я яиц не хочу. Так, честно вам признаюсь. Больше у меня стоит сейчас задача насытить организм болгарским перцем. Много перца не бывает, так скажем. Хотя у меня вот на красный перец, например, чили, который аллергия. А вот сейчас вот недавно обнаружила, что именно на болгарский у меня нет аллергии. Поэтому смело шагаю, так сказать, в область, где есть перцы, потому что с перцами я сейчас очень осторожничаю, но вот в частности с болгарским обнаружила, и теперь мне все время его хочется, потому что я думала, что у меня и на болгарский аллергия, и я уже давно себе его не разрешала кушать. А сейчас, после обнаружения других фактов из моего здоровья, все же нужно, значит, восполнить то, что отсутствовало в моей жизни. И, в общем, в Сережином случае это обалденно вкусная паста получилась, потому что Сережа любит, он, конечно, ему недостаточно просто колбаску с овощами. Вот, я буду кушать с черным хлебушком, как я и сказала, а Сережа вот так вот будет кушать обалденно вкусную пасту. Здесь у нас спагетти Барилла. И у меня были готовые, поэтому было очень быстро. Можно сказать, ужин за 20 максимум минут. Ну, может, 15-20 минут. Поэтому мы будем кушать. Все очень вкусно пахнет. Обалденно просто. Всем приятного аппетита, если вы тоже кушаете во время просмотра нашего влога.